Один из машинных воинов смотрит на Ому и спрашивает: вы не охуели? Ну, а может быть и охуели. Что за беспредел? Ну, блядь, ёбаный в рот, почему здесь все кому-то нахуй принадлежит? Я в ахуе просто. Ну надо нам чихать табак, блядь. Я нахуй, блядь, я ограбила бедную женщину, ограбила бедных мышей, поверила ёбаному колдуну Чернопятин, блядь, чтобы помочь и получить деньги от ёбаных красных монахов, которые тоже, блядь, злодеи.